Здравствуйте, дорогие зрители, уважаемые подписчики. Сейчас я спою песню. Вы слыхали, как поют дрозды? Очень она мне нравится. Вы слыхали, как поют дрозды? Нет, не те дрозды, не полевые, а дрозды, волшебники дрозды, певчие избранники России, а дрозды, волшебники дрозды. Певчие избранники России. Вот они расселись по лесам, зазвучали до самозабвенья. Узнаю я их по голосам, звонких повелителей мгновенья. Узнаю я их по голосам, звонких повелителей мгновенья. Звуки вырастают, как цветы, грустные, веселые, любые, то горячие до красноты, то холодновато голубые, то горячие до красноты, то холодновато голубые. Достают до утренней звезды радугами, падают на травы. Шапки прочь, в лесу поют дрозды. Для души поют, а не для славы. Шапки прочь, в лесу поют дрозды. Для души поют, а не для славы. Спасибо за просмотр, за прослушивание. Подпишитесь на канал Дмитрия из Орла. Всего вам доброго.